Подрамник необходимо опустить, насколько это возможно, но аккуратно наблюдая за косой проводов управления рулевой рейкой. Перед полным опусканием подрамника снимаем фишки с мотора электрорейки. Чтобы удобнее снимались, силикон или ВД-40 вам помогут. В некоторых случаях нужно ослабить крепеж втулок стабилизатора, чтобы стабилизатор можно было прокрутить вверх. Полностью откручивать крепление не нужно. Болты под головку на 18, гайки под ключ 21. Затем выгибаем стабилизатор вверх. Это нужно, чтобы рулевая тяга прошла между подрамником и стабилизатором. Осматриваем последствия наших действий и откручиваем рулевую рейку. 3 болта